городе Калинине на фабрике имени Бакжанова работает старая ткачиха Стахановка Анисья Васильевна Морозова. Анисья Васильевна сочиняет замечательные сказы. Милые детки, рассказ «Море Сталина». Я по бережку похаживала, на канал Волгу поглядывала. Я каналом любовалась, и на канал я дивовалась. Канал Волга, новое море, новый Сталина река. Она течет, бежит к одному и проходит, кверху поднимает. Хочешь кверху, хочешь вниз, они плывут. Молодые капитаны их ведут. Молодые кадры новые. Тобой, родной Сталин, наученые. Ведь ты учишь теперь нас, наш весь трудящийся класс. Своим учением нас так захватил, как солнцем красным осветил.